Друзья мои, мы все неизлечимо больны. Что вы предлагаете? Я предлагаю отыскать какой-нибудь уединенный, забытый уголок, вдали от суетного света, какую-нибудь заброшенную бухту, какое-нибудь орлиное гнездо на скале времени, куда едва-едва доносятся гул и прибой XIX века. Романтично, но смертельна тоска. Цілком погоджуюсь з вашою думкою. Oh, Ні. Активний отдых на реке. Дало этот дымный город, да здравствует природа. Дуже радий бути на своїй території, відміється ратно, портове місто. Будемо стартувати зараз. Mm, правильно. Кстати, насчет реки, це можливо в точку. Тому що місяця цивілізація зовсім інша. Ми на світу. Дякую, нам дуже важлива ваша думка. стартовий мандраж, Але я думаю, що все буде добре. Дякую. Знаючи нас. Будь-що подолаємо. Дякую. Що, джентльмени у даті зібралися. Джентльмени, єдине, що нас може спасти, це активні дії. Да, активні дії. Дуже важлива була думка, я радий. чути її. Чому мовчите? Нам важлива ваша думка. Путешествуем, Харрис, в чисто мужской компании. Да? Угу. Тогда никаких фантазий. О, принято. Итак, в путь. Два. Раз. Два. Раз. Ну-ка, навалились. Поднажали. Что ты понял? Весла. Весла в руки взяли. ну навалились. Под нажали дружно. Два раз, два. Харрис, не табаньте. Два раз, два раз. Это ли не самый лучший вот Лодка, свежий воздух. Только солнце, только небо. А ну, между прочим, есть еще и река. И река. И это будет лейтмотивом нашего путешествия. В путь отправляются только мужчины. Ну-ка навалились, поднажали весла В руки взяли, навалились, поднажали Дружно, два раз, два раз, раз Это не самый лучший отдых Ловит утка, свежий воздух Только солнце, только небо Меандры, не как тут гарно как на Амазонке Амазонка відпочивається. Дякую, що ділити своїм досвідом. Дякую, сидел, що врахували мою думку. вам Дякую. Дякую. Дякую за вашу думку. Для вас. Їсти хочу. Мою думку врахуйте Треба врахувати Віталію думку. Враховуємо, він на ресторан зараз Два, раз, два, замол, раз. ну навалились, погнажали. Бедра да, в руки взяли. Сняли, в навалились, погнажали. Здорово, Два, раз, два, раз. Это ли вверх. не самый лучший отдых? Лодка? Свежий воздух. Только солнце, только небо. И река. Только... А? небо. И... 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 И акула. В прошлую пятницу мне удалось поймать кое-что. Осетр. А Четыре пуда и притом на удочку. Ну Когда эта громадина клюнула и повела. Я думал, что мне конец. Это вещи не наши! У меня такое ощущение, что и лодка не очень наша. Так что, мы что же, же мы стоим! Что же Мы стоим! Нареште, черная каракатица потрапила в Припять с выживки! Нам дуже цікава ваша идите, идите. Мы не тянуем. Скажи важливо, твої мені є мою думку. Нам важлива ваша думка щодо подолання цієї перешкоди. <плес>

вот Титаника на воду. <регу> Будьте так любезны. <регу> Оставьте нашу лодку в покое, сэр. Тут По меньшей мере, не верьте, <регу> сэр. Сэр, не слышать. А может, они просто... <регу> <Ванской> взяли? <регу> <регу> Отдай лодку, болван. Что? ты слышал? Посадка Матроса. Ya, droye, madro. Pa pa Уже 63 года, как я здесь сторожу, и к вам честью, джентльмена, не было еще ни одного живого человека, который бы отказался побродить среди могил. Если вы настоящие путешественники, вы просто обязаны осмотреть памятнички, Крестики, саркофагики. Мы отдыхаем, сэр. И нам не хотелось бы видеть склепики, гробики, черепочки, а уж тем более саркофагики, сэр. Вместе по Майбутя и место как портал. доставьте себе маленькое удовольствие, умоляю. Я честью вам клянусь, что никогда вам не найти такого развлечения. Что на этом свете вы еще в пути, так осмотрите место назначения. Зайдите посмотреть, какая тьма и тишина. Цари под сводом склепа. И вам тогда должна открыться истина одна, что без веселья тихо, жить нелепо. Цигарки вон ваши плавают. Да. Слева, сзаду. Вы кидаете на берег, пока не пизу. Я не говорю, что за табаком. Придется бегать. Миль десять. Да бегался. Что нас голода, Харрис? Вот так в Нидерландах, что детей плавают. Початковый классов. Это Украина, друже. Что за була Думка, я згідний знаю. Полностью. Девки там в лодку не скакали вам? А вы там бачили девок? Там три девки было. И что, вы жодну не зачистили? Нам она сгодила прямо в лодку. И что вы с ней сделали? Я то мало -то я, прощай, моя, та длинная, которую я вчера которая вас вчера. Ну хорошо, которая меня вчера. Вполне привлекательная, особая. На тему мы запиняем видео. <связанная> Что было далее, это остается в устных рассказах и легендах. На словах всегда мужчины, все такие молодчины, И в любви поклясться могут всякий раз. Убедите, докажите, но сначала догоните, может быть, тогда послушаем мы вас, может быть, тогда послушаем мы вас. Я ничего не понимаю. Что они делают, что они нас не замечают, И теперь они поют, догоните нас. Как мы их догоним, на чем? Они просто издеваются над нами. А может быть это форма женского кокетства? Это не кокетство, это истинная женская сущность. Может, из психологичной тренинга. Она он сказать, что ему скучно, он хочет сыграть роль Алины. Рости! Куда ты гребешь? Нам тебя не выстачает, Алина. Куда ты гребешь? На хитонотку! ты лодку прикинь! Здрасьте! не меня кухонная девушка, она никогда не рвается. Что там Леся Юрьевна скажет? Леся Юрьевна, ну, Леся Юрьевна очень серьезная. Динека! На тан! что ты делаешь? Не пей! <laughs> не пей больше, я тебя прошу! Пальцы не пьют, а ты чего? Меньше Тебе же больше треба. Рома, ты снова квасу взял. Вася <реклама> Юрьевна не брал квасу. <реклама> Только компотик пьем, ось. Милые леди, простите бестактность моих друзей. Это у них от сырости. Хорошо на тихой речке, птицы весело щебечут по волнам и так чудесно все на свете, лишь бы нам в пути не встретить приставучих надоедливых мужчин. Приставучих надоедливых мужчин. День безоблачен и светил, гладит кожу теплый ветер. И грустить сегодня нет у нас причин. Но насколько было бы лучше, если б не было липучих, Приставучих, надоедливых мужчин. Приставучих, надоедливых мужчин. Эх, джентльмены, джентльмены. Вплываем в стрибуш. И все его красивые. Ай, как красава. Вечерний стрибуш. Волыни моя краса моя. Да еще найти такую красу. Да, краще ее не мое. Главное, мал ты мрию. И нам здесь дейснеть. Простите, да, радио, ну, я хотел... Меня, угодно, да, понятно. все понятно. они могли yeah. не понять. Yeah. Uh, uh, я uh, хотел сказать, что выгодно. совершенно правильно, Джис. Черт, да в дождь, но а? Ну ничего, будем ставить палатку. Ага, значит, нужна инструкция. где у нас инструкция? а, ну ничего, постараемся обойтись без нее. Нет, ну я помню, что надо как-то э, развернуть, потом натянуть, потом как-то поставить, подперев какими-то колышками. Э, Джордж, дайте мне колышки. Что? Харрис! Харрис! Ну, что ну, где наши это? колышки? Какие колышки? Семь дней на одной воде. А? Мы поздоровели, посвежели. Харрис, не сутуйтесь. Джордж, подтяните живот. Ну, бог с ними, с этими леди, с этой кастрюлькой. Воспользуемся сковородкой. Джордж, а где сковородка? Что там вы сказали про вид туристов? Аристократичные туристы такие, блядь. Такие вип-туристы могут себе позволить фритату есть, яка приготовлена с сыром, с яйцем, с перцем, с помидором и І жарити щуку на смальцеве. Ты, тип туристи такі собі дозволяють. И без никто. Никаких излишек. То есть как никаких. Джордж. А мою ирландскую рагу я буду готовить по субботу. Не надо. Раз, Пусть не готовят. надо. готовят. Пусть <плес> готовят. Ну хорошо. Я думаю, нас выручит этот юный лорд. Вот этот флегматик? Почему он флегматик? Сэр. Сэр. Что вы будете пе пе, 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 пе петь Сэр. А что вы будете играть? Сэр. А что вы ха-ха-хватит? Итак, комические куплеты. Комические куплеты. Ко... Стоп. Неужели вы думаете, что можно слушать комические куплеты вот с таким вот уныло-постным лицом? Я вас очень прошу, выйдите вместе с ним в сад. С кем, сэр? С лицом. Да, но оно хотело бы дослушать до конца. В сад, не, в сад. я не понимаю. В сад, в сад. В сад, в сад. В сад! В сад! В сад! О чем вы поете? Вы еще не в саду? Нет! Идите в сад. Вы там будете петь? Вы там будете слушать. Это я еще не пел! Де зоря. Вже зійшла над небо краєм, це не мов би у вісні, з висоти, як на долоні, чисте поле, битий шлях, мене наче у полоні, розкидала квітина земля. По полях і садах дарувала як синам і дочкам, Щоб було де зростати, гартувала вона дух і совість роками. Щоби ми по ній пройшли чесними, чесними ходами ми, линьмо разом крізь літа, де смарагдові розмай, там на обрієм зоря вже зійшла над небо краєм. Все не мов би вісні з висоти, як на долоні, Чисте поле, битий шлях ми не наче у полоні. Як ви привели ночь, Прекрасно! Ужас так Мы сегодня плывем с дощем. Бодеренько, бодеренько. Да, Лондон, всегда Лондон. погода снова за нас. Сказочная погода. Весьма. Я прошу вас. Прошу вас. Я прошу вас. Я прошу. Джентльмены, все складывается как нельзя лучше. сегодня на припяти мої теплий дождь Прилетает на сьогодні. Усіх разом прилетает теплый дощ. Вас вітає волинці і ока. Дякую. Гарно. Що Вы почувствуйте, какой освежающий ветерок. Какая <свеч> <свеч> живописная точка Харис. Куда вы так несетесь? Ну подождите. Просто какой-то поток. А мы плывем? Не пускай. Чай пьем. так чудово можно еще и лапья и смотреть. Зачем я сел с вами в эту лодку? Сидел бы дома в Лондоне, у камина, и ногам бы был теплее. Джордж, первый день пути, 10 часов 8 минут по гринвичу. Свинцовое небо, дождь, прекрасно. Удивный водива нема. Дуже гарно. Черная пролина демонстрирует всю свою передвагу перед дюксином, Захищає нас полностью, Рущу, від води, від вітру. Я думаю, що акція від э, лікарів вдалася. Ліка Ми їх вітаємо з 8 професійним святом. Ви нам провели нормальний тренінг сьогодні. Як кажуть, дощ це до багатства. Бажаю, щоб всі медики так, так. Були, були багаті. Мої mm. з вами. Зовсім сюди. У них, блядь, голову российку. Нас интересуют ей уши. Так. На теп и ноті, Дощ, ми знову, під Дождь. Мы вирушаємо знову Вперед. А теперь під яблочко. Делись лежит силы, все наиходе. Дружне тм, поняли дружно. Вот еще, что проходит нужно. Судя по вашим кровожадным взглядам, друзья мои, вы еще недостаточно растворились в природе. А yeah. кто не знает, Ось на а <плес> да. Да, Трош, гирься, как Павловния выглядит? Вот он, Павловния. И мы под А как мы выглядим? Чудово. Это трошки как Павловния. Мы заблудились, сэр. Вы можете нас вывести отсюда? нет, но... Вот человек, который обычно выводит нас из любых лабиринтов. Я от вас не отстану. Ну, хорошо. Север, юг, Самое трудное определить, где запад и где восток. Куда угодно, только с вами. Ну, так и быть. За мной. За ним мы спасены! За мы ним. спасены! Леди, джентльмены, все сюда! Все сюда! Кто хочет спасти, все сюда! Леди, джентльмены, сейчас нас выведут! Этот замечательный... Тупик. Тупик. Простите, вы не знаете, как пройти к центру? Что? как? Как, как к центру? Как к центру? То есть мы полагаем, что вы нас ведете к выходу? К, к, к выходу? К выходу? К выходу. Жаль, проскочили центр. Назад к центру. А а назад к, к, а к, к центру! Центр. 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 Все назад! Все назад! назад Тут нічого. Нічого нічого. Нічого. Місце падіння турії прип'ять. Там бузаки, мельники, тримтять. <спідальна> Вже з чіпня висилають парламентарі для переговорів. <спідальна> А Джордж, молодец, золотые руки. любо дорого глядеть, когда он за что-нибудь берется. Сало падает прямо в песок, а мы но и мой его. Будем есть, ведь так она в кухне. Друзья мои, я тоже знаю одно место. Это Таверна Крошка и Джо. Скажите мне, мужчине, бежать от нервных передряг. Ступай ловить ершей к плотине и заходи потом в кабалок Пускай от рук отбились дети, скрипит сварливая жена. А на рыбалке солнце светит, и тишина, и тишина. А, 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 а. Река светла и глубока река течет издалека. В объятия моря синего течет она красивая. Тихая река, нежная река, Добрая река. река колышется слегка. Река над нею облака. В объятия моря дальнего течет она хрустальная. Тихая река, нежная, река Добрая река а, Какая Грациозная группа. А, поистине прекрасное зрелище. Не відлікайтесь, не відлікайтеся, джентлеме. важлива була думка, я радий. Дякую, що ділитесь вашим досвідом. Дякуємо за ваші ствердження. Мою думку, врахуйте. важлива була думка, я згідний з нею. Повністю. Цілком поділяю вашу думку. Ваша думка дуже слушна для нас. Була дуже Був цікавий досвід. так? Так, так. Те, Майже нас врятувало.